Знаешь, кстати, что от храпа 3000 человек в год умирают? Да, Возможно, их жена убийство, да. режет во сне. Я знаю, я с этим соблазном боролась. Слушайте, я уже 9 лет на этой вертолетной площадке живу. Мы решили это, во-первых, строгим разграничением, во сколько ему можно спать. После момента, когда я ушла спать. Если вдруг все равно, то тогда он идет на диван в гостиную. Но в целом это просто сложно. Там, во-первых, надо похудеть, во-вторых, перегородку исправить, в-третьих, это еще и реально может не помочь. Но самое сложное – это храпящему человеку доказать, что он реально храпит. Это просто жесть какая-то. Я записывала аудио Роме, чтобы доказать, что он храпит. И единственное, к чему это привело, он потом записал, как храплю я. И теперь у нас есть просто 2 аудио вот эти.